Пищи напитка. Сразу после приема пищи маску необходимо надеть. Благодарим за внимание. Good afternoon, ladies and gentlemen. CLS welcome to board the aircraft Boeing 747. Pending COVID-19, it is not allowed to remove the mask for 25 during the entire flight. The mask shall come in out at once completed. It is allowed to remove the mask for in service only, but after the mask must be put on immediately. Thank you. Добро пожаловать в город Герой Москва. Наш самолет совершил посадку в аэропорту Шереметьево. Medical Mate Александр Сергеевич Пушкина, терминал Б. В интересах вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах, застегнутыми ремнями до выключения табло до стеклодверней. Пожалуйста, при выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. Проверьте карманы, стенку впереди стоящих кресел и багажные полки. Пледы и подушки просим оставить на вашем кресле. Обращаем ваше внимание, что первыми к выходу приглашаются пассажиры класса бизнес. Еще раз приносим вам свои извинения за задержку выезда.